hello, my darling, с вами Симона, и мы с вами продолжаем просто преисполняться этой бесконечной визуальной новеллой. Вы знаете, вот она называется Love Money Rock'n'Roll, но мне кажется, ее нужно было назвать «Бесконечное лето», хоть тут и про осень, но вот ее нужно было так назвать, потому что реально без конца да без края. В общем, тут у нас, видимо, репетейшн какой-то, репетиция в смысле какая-то, вот, поэтому продолжаем. В одной песне была чересчур сложная бас-партия, которая мне упорно не давалась. Особенно проигрыш в середине, где левой рукой приходилось елозить по грифу, как заправский гитарист-виртуоз. Может, я просто здесь сыграю восьмыми на открытых струнах? Если поняли, о чем это, пишите в комментариях. Для меня далекой от музицирования. Полушутя спросил я, но остальные посмотрели на меня так, словно я только что совершил святотатство. «Дай-ка сюда». Элли отобрала у меня бас и легко сыграла тот проигрыш, который я завалил заваливал из раза в раз. «Как жаль, что ты не можешь одновременно играть на нескольких инструментах. Ник, ну хватит, просто смотри и повторяй», — нахмурилась она и вернула мне бас. Просто. Действительно, мне иногда казалось, что из всех участников Zedfields к музыке наименее серьезно отношусь я. За исключением разве что Токио Райдера. Но понять, когда он серьезен, а когда нет, вообще задача непростая. И дело даже не в том, что мне не хватало опыта. Музыка все равно для меня все еще оставалась скорее хобби, а вот для них являлась важной, может быть, даже основной частью жизни. Я попробую. На самом деле, демонстрация Элли совершенно не помогла. Даже скорее напротив, улетучились последние остатки уверенности в собственных силах. Когда клоун на детском празднике легко жонглирует десятком шариков, а потом предлагает научить этому тебя 6-летнего, это воспринимается с улыбкой. Я же сейчас чувствовал себя не просто клоуном, а всей цирковой труппой в сгоревшем цирке без зрителей. Ишида говорит: «Возможно, тебе было бы удобнее на пятиструнном басу», задумчиво произнес Ишида. «Ну, давайте переучимся за 3 дня до концерта на другом инструменте играть. Что-то я не знаю. Спасибо, мне бы с 4 струнами для начала разобраться. Честно говоря, я всегда считал, что чем меньше струн, тем лучше». Ладно, давайте еще разок. И раз. Мицуёши дал отсчет. Многоточие. Так, это у нас уже была такая картинка. В принципе, я попадал в ноты и не сильно выбивался из общего звучания, но мне все равно оказалось, что мои партии записаны отдельно и просто пущены фанерой. Если остальные ребята играли спокойно, стараясь порой привнести в музыку страсть и импровизацию, то я лишь всеми силами пытался не налажать. Конечно, бас не являлся ведущим инструментом, и кто-то мог бы даже сказать, что ошибка другая в миксе и вообще не будет слышна. Но без грамотной ритм-секции рок-музыка становится жиденькой и теряет добрую половину эмоциональности. К тому же мне просто было стыдно перед ребятами. Самое странное, что поначалу казалось, будто у меня все получается просто отлично, но чем больше мы репетировали, тем больше я понимал, что отстаю от коллег по группе на годы и годы в плане мастерства, так потому что они этим занимаются годы и годы. Многоточие. Когда мы закончили, я, обессиленный, снял с себя бас и сполз по стене. А была вообще необходимость прямо перед концертом загонять нас до полусмерти. Вы каждый раз так делаете? Простонал я, не обращаясь ни к кому конкретно. Вообще-то нет, сейчас особые обстоятельства. В моем лице Ишида виновато улыбнулся. «Да ладно, я понимаю. Спасибо вам, пацаны. И девушка». Вот уж спасибо, не забыл. Элли усмехнулась и сыграла пару аккордов из American Woman. Блин, я опять не знаю этого ничего. Ладно, желаю вам хорошо выспаться. Мицуёши встал из-за барабанной установки и устало обвел взглядом комнату, остановившись сначала на мне, а потом на Элли. Намек, хоть и не совсем очевидный, но неуместный. Он тут же спохватился. «Мне вот точно нужно часов 8 здорового сна. Тогда завтра встречаемся в 6 перед клубом». «Я приду». «Уж надеюсь», — сказала Элли, многоточие. Мы, как водится, последними покинули рэп-базу. Надеюсь, не по той же причине, что и в прошлый раз. Хотя, чё плохого, да? Ну, пошли домой.
Моему голосу не доставало уверенности, но Элли как будто не обратила на это внимания. «Нет, сегодня не могу. Дедушка хочет о чем-то поговорить, и мне придется сегодня ночевать у себя». «Поговорить? О чем?» «Не бойся, никакие новые злодейские планы мы обсуждать не будем», — нахмурилась она. «Обещаешь?» «Обещаю». Элли поцеловала меня на прощание, но как-то холодно. Или мне просто показалось, многоточие. Вот Вангую, он сейчас она начнет отстраняться, и он начнет страдать. Потому что, как мне написали, кстати, в одном комментарии, просто Никакун каждый раз, всякий раз, когда упоминается Элли, но она не его девушка еще. Она особенная, она прекрасна, она такая одна. Никакун, когда Элли ему уже досталась. Да что она какая-то особенная? Нет, ни в коем случае. И вот сейчас, когда она опять начнет удаляться, начнется опять: «О боже, я профукал лучший шанс в своей жизни. Она была так прекрасна, а я ее не ценил. И теперь она ушла. Лучшая женщина в моей жизни». Помяните мое слово. Блин, всегда, кстати, на этом канале после фразы моей «помяните мое слово», если вспомнить мое слово, то я была не права. Ну, с кем не бывает. Я шел домой с некоторым облегчением. Мне действительно не помешает сегодня выспаться, а рядом с Элли в одной кровати это будет сделать куда сложнее. Если вы понимаете, о чем я, надо было еще дописать. До дома оставалось пара кварталов. Я особенно не смотрел по сторонам, погруженный в свои мысли, и не сразу услышал, что меня кто-то зовет. «Сан, это Кагаме, стопудово. Спасибо». Вот, помяните мое слово. Нико-сан! Справа от меня, буквально на расстоянии вытянутой руки, шагала Кагаме и приветливо улыбалась. Нико-сан, добрый вечер. Добрый. Кажется, в последнее время мы слишком часто видимся вне школы. Домой идешь? Домой иду. А ты? Спросила я просто из вежливости. У меня были дела после уроков. Пришлось задержаться. Понятно. Если Кагаме не собирается идти до своего ресторана пешком, то маршрут она выбрала неудачный, куда проще было сесть на метро на ближайшей от школы станции. Если, конечно, она этот крюк сделала не специально. «Ивамура-сан», подчеркнуто вежливо начал я, — «я не хочу тебя обидеть, но в последнее время наши встречи стали слишком уж регулярными». «Боишься, что Кобаяши будет ревновать?» — хитро сощурилась она. «И этого тоже, но в первую очередь мне кажется, что тебе от меня что-то нужно. Я уже говорила, просто хочу поблагодарить тебя за спасение отца и помощь мне». «Ты уже поблагодарила», — осторожно сказал я. Она вдруг остановилась и задумалась. «Но всегда приятнее, когда благодарность, так сказать, доходит до адресата. Я могу только еще раз повторить, что не имею никакого отношения к тому, что произошло. Хотя, конечно, рад, что все закончилось благополучно. Вот почему он так не ответил при первой встрече, когда она в первый раз пришла его поблагодарить. Почему он тогда какое-то говно выплюнул ей в лицо? «Ну, не скромничай», — вдруг засмеялась она и слегка толкнула меня локтем. «Такого от Ивамуры я точно не ожидал. Разве я похож на скромного человека? Сейчас да». Мы остановились на перекрестке. «Ну ладно, тогда до завтра», — весело произнесла она и направилась к ближайшей станции. Нет, слушайте, я думаю, это она мокрушница. Ну что это такое? Она маньячка какая-то, что происходит? Что это вообще было, многоточие? Реально, не понимаю, реально. Я вернулся домой, приготовил ужин, но аппетита не было совершенно. Из головы никак не шло странное поведение Кагаме. Можно быть уверенным, она ничего не делает просто так, да и обычное поддержание дружеских отношений тоже не в ее стиле. Были у нее вообще когда-нибудь друзья? К тому же меня пугала возможная реакция Элли. Я не хотел давать ей даже малейшего повода для пустой ревности. Малейший повод для пустой ревности. Если есть даже малейший повод, то ревность не пустая, если тебе его дают повод. То она уже как бы не пустая. Она может быть, бессмысленной. В принципе, что смысла в этом нет, ревновать. Но, она уже не пустая, потому что малейший-то повод ты дал. Улавливайте логику мою. Я не к тому, что, всегда, когда люди ревнуют, это значит, им дали повод. Но, просто вряд ли в таком контексте ее можно назвать пустой, как мне кажется. Просто какой-то лексически неверная формулировка, как по мне. Но при этом никак не мог повлиять на Кагаме. Ну что, послать мне ее, что ли, в самом деле? А ведь завтра важный концерт.
Пальцы болели от гитарного ремня, ныло плечо. Что-то я запятую не заметила, прочитал все в одну дуду, извините, пожалуйста. Я лег в кровать часов в 10, но до глубокой ночи не мог заснуть, постоянно прокручивая в голове сценки того, как я с треском проваливаю первый и, очевидно, последний в своей жизни выход на сцену. Блин, это на самом деле такой вот, особенно еще когда так плохо репетиция прошла накануне, блин, мне кажется, 13 октября 87 года, мне кажется, это так, тяжело реально, вот, эмоционально, блин, прям вообще, короче, сочувствую, реально, реально сочувствую, это тяжело, особенно когда первый. Наверное, хорошо, что мы встретились с Элли сразу после школы и вместе пошли в клуб. Иначе я бы просто умер от волнения. «Ник, ты такой бледный!» Она подошла ближе и заботливо потрогала мой лоб. Около стены были сложены гитары, аппаратура, а также несколько сумок с вещами. Все это молча принесли ее охранники, что само по себе уже выглядело весьма странно. Вскоре подошли остальные. Итак, мы выходим вторыми, в начале 8-го. Угу. Ну ладно, тогда пошли внутрь. Звукач просил не опаздывать на саундчек. Многоточие. Вот что такое саундчек, я знаю. На сцене мой бас звучал совсем не так, как на рэп-точке. Даже не так, как я слышал его из зала в этом же самом клубе. Ну так ты не в зале теперь, ты же теперь на сцене. Конечно же, другой будет звук. Я сообщил об этом и Шеди, но тот лишь пожал плечами. Ничего, это нормально. Ты же не хочешь, чтобы порталы на нас развернули, и мы тут оглохли. Вот, я про то же говорю. А разве это не мониторы называются? Наверное, это другое. Это что-то другое, наверное. Короче, Что я хотела сказать? Да, конечно же, звук будет другим. Там обычно же музыкантам же в наушниках им звучит вот это вот все, потому что звук, он же гуляет в другую сторону, не в сторону сцены. И типа, чтобы вот это вот все как бы соотносить, у них наушник для этого существует. Ну, тут, видимо, маленький бюджет, и поэтому такого нет, и приходится, ориентироваться по-другому. Но на больших площадках у них там наушники. Поправьте меня, если я что-то говорю неправильно. Не хочу, наверное. Отстроиться оказалось куда проще, чем я предполагал. Несмотря на мандраж, пальцы помнили партии и в какие-то моменты начинали играть буквально сами по себе через... Что я еще и нажала? Вот что это такое? Без участия сознания. Спасибо, многоточие. О, люди пришли. Мы дождались в гримерке, пока не закончит выступление первой команды. И вот, наконец, пришло время Зетфилс занять сцену. Ник, не волнуйся, все будет в порядке. Я не волнуюсь. Ну ладно, волнуюсь, но я в норме. Ну, удачи. Легонько поцеловала она меня и убежала вперед. Многоточие. В зале собралось куда больше людей, чем я предполагал. Да и сам зал как будто раздался во всех 3 измерениях. Дальний конец уплыл куда-то вдаль. Раздался во всех измерениях. Так, этот куда-то вдаль и скрылся в плотной дымке сигаретного дыма. Дымки дыма, это хорошо. Многие зрители нетерпеливо смотрели на нас, явно не услышав того, на что рассчитывали от первой группы. Пауза затягивалась, у Эли были какие-то проблемы с микрофоном. Но вот, наконец, она разобралась и громко поприветствовала собравшихся. О, тихо, тихо, тихо. Что-то, кстати, она в другой одежде, между прочим. Привет всем! Надеюсь, ваш вечер будет не скучным. Мы Зетфилс. Мицуёши дал отсчет, и музыка захватила все мое существо. То, что было на репетициях, и то, что я почувствовал, стоя на сцене, можно сравнить с 2 разными агрегатными состояниями вещества. Ну, опечатка, ничего страшного. Там я был чем-то твердым, инертным, с трудом поддающимся воздействию. Приходилось прилагать усилия, чтобы извлечь каждый новый звук. А здесь я словно сбросил физическую оболочку, и музыка полилась сама. Достаточно было одного взгляда на бас, чтобы понять, какой звук он издаст дальше. Я посмотрел на Элли, она совершенно преобразилась. Эта девушка с гитарой казалась незнакомкой, которая излучает энергию, достаточную, чтобы осветить зал получше любых софитов. Подойдя поближе, можно было ощутить жар, исходящий от нее.
Я поймал себя на мысли, что уже какое-то время совершенно не обращаю внимания на свой бас, а просто играю, погрузившись в музыку. Вот первая песня подошла к концу, и в зале раздались сдержанные аплодисменты. «Спасибо!» – прокричала Элли в микрофон, и мы, не теряя времени, начали играть следующую. Ишида был не самым экспрессивным гитаристом в мире, но все же в нужных местах вовремя тряс головой в такт, крутился вокруг своей оси и подпрыгивал. Я же просто стоял на месте и старался как можно правильнее сыграть свою партию. Только что говорили, что он ничего не старался, а все лилось само, но теперь он старался. На второй песне начал стараться, все в порядке. Ну вот и мне это надоело. Я довольно медленно подошел к Ишиде и наклонился вместе с басом вперед. Он без слов понял, что от него хотят, и тут же начал раскачиваться взад-вперед, помахивая гитарой, как веслом. Я видел подобное на концертах западных рок-групп, но еще 10 минут назад мне бы и в голову не пришло повторить это. Чувство легкости и свободы опьяняло. Мы заиграли третий трек, и все мои чувства обострились. Я кожей ощущал лязг струн, видел вспышки ударов бочки, чувствовал запах гитарного соло. Пот лил со лба и попадал в глаза, но мне было не до того. Восприятие усилилось настолько, что я буквально спинным мозгом чувствовал каждую ноту, но при этом только сейчас понял, что уже давным-давно не смотрю в зал. Во всей вселенной для меня сейчас существовала только эта сцена и остальные 4 человека, стоящие на ней. Мы давали концерт планетам, летали сквозь скопления галактик, плыли по волнам темной материи на перегонки с реликтовым излучением. 4-м номером была как раз та песня, которая плохо мне давалась на репетициях, так что пришлось спуститься с небес на землю, чтобы сконцентрироваться на игре, и на удивление мои пальцы танцевали по грифу легко, как будто щупальца осьминога. Я думаю, осьминогу было бы тяжело играть на гитаре. Но это только мое мнение. Мы сыграли 5 песен, попрощались со зрителями, которые приняли нас довольно тепло, но без бури оваций, и вернулись в гримерку. «Ну вот, а ты волновался!» Элли вытерла пот со лба и с жадностью выпила бутылку воды. Многоточие. И я не нашелся, что сказать, и тут же набросился на пиво, которого на столе оказалось в достатке. Элли удивленно посмотрела на меня, но ничего не сказала и просто улыбнулась. Я тоже скажу, что все прошло лучше, чем я ожидал. А значит, ты вообще изначально был не самого высокого мнения о Нике? Подтрунивал над ним Мицуёши. Я такого не говорил. Загорелся Ишида. Да успокойся, я шучу. Атмосфера в гримерке царила праздничная, но это был далеко не конец концерта. После нас выступали еще 3 группы. Хочешь послушать остальных? Почему бы и нет? Пожал я плечами. Вы идите, я вас догоню. Сказала Элли, роясь в сумке. Уже осуждаю. Она там маникюрные ножницы просто достает. Но я уже осуждаю. Мы вышли в зал как раз, когда на сцене появилась следующая команда. «Драконы ярости!» шепнул мне на... «Драконы ярости!» шепнул мне на ухо Мицуёши. «Чего? Драконы ярости. Так группа называется». «Идиотское название!» хмыкнул я, и никто из пацанов почему-то не разделил моего веселья. Драконы играли более тяжелую музыку, чем мы сами были... более тяжелую музыку, чем мы, и сами были лет на 5-10 старше. Да и публика их принимала поживее. Похоже, организаторы подобрали порядок выступления групп, исходя из их популярности. Еще час назад такая несправедливость могла бы меня взбесить, но сейчас я испытывал лишь гордость за себя и за Z-Wheels в целом. Когда ты на определенном этапе показал все, на что способен, тебе мало волнует, что сегодня ты не попадешь в книгу рекордов Гиннесса. Мы стояли возле бара, лениво потягивая пиво. А Элли все не возвращалась из гримерки. «Что-то Элли долго нет», – забеспокоился я. «Не торопи ее, после концерта ей всегда нужно время, чтобы прийти в себя в одиночестве. Она ведь так выкладывается. Ну а вы-то все просто не знаю, на пляже лежали», – добавил Мицуёши. Нет, это я добавила. Но было в этих словах что-то неискреннее, словно они пытались прикрыть своего собутыльника от разыскивающей его жены. «Ребята, вы как будто чего-то не договариваете. Например?» – спокойно спросил Ишида, но взгляд все же отвел. «Например, не знаю».
Я посмотрела на Токио Райдера, но его лицо было совершенно непроницаемым из-за неизменно темных очков, которые он не снимал даже в помещении. Я говорю, это он ей продает. Че бы ему все время ходить в этих темных очках? Они там краснющие. Потому что у него там, наверное, не только такое есть, а у него еще что-нибудь другое можно найти. Я схожу проверю. Ник поднял было руку Ишида, чтобы остановить меня, но тут же глубоко вздохнул и отступил в сторону. Я нутром чуял, что что-то не так, и дело даже не в том, что она слишком долго не выходит. Или была в гримерке одна, наверное, минут 40 или около того, все время выступления драконов ярости. Ничего себе у них с этой длины. Но этого хватило. Господи, как мне жаль. Я сейчас такой... Я не знаю... Извините, я сейчас такой испытала, не знаю... Шок. Ну, не шок, а вот мне очень жаль. Я это заскриню, но я не могу на это смотреть. Еще музыка такая, господи. Я даже ничего не могу сказать, кроме того, господи, как мне жаль. Я открыл дверь и увидел ее сидящей на полу в слегка неестественной позе. «Элли, что случилось?» «Ник, привет. А я уже хотела к вам идти, но вот что-то голова закружилась», — сказала Элли слабым голосом. Я подскочил и попытался поднять девочку на ноги. Девочку! Но она оттолкнула меня. «Все нормально». Язык у нее заплетался, и по всему Элли выглядела ненормально. Бледное лицо, расширенные зрачки, безвольно висевшие вдоль туловища руки. «Тебе плохо?» «Нет, Ник, мне хорошо». И тут я все понял. А до этого ты не понял. Дебил. «Сколько ты приняла?» Господи. Мне так жаль. Совсем чуть-чуть. 40 минут она совсем чуть-чуть. «Прости». Вдруг заплакала она. Ой, боже, это тоже надо скринить, но мне еще хуже от этого. «Я обещала тебе, что больше не буду, но так разволновалась, что не смогла удержаться. Я звоню в скорую». Я начал метаться по гримерке в поисках телефона, которого здесь наверняка не было. «Стой, не надо, все пройдет. Дай мне просто отдохнуть». «Да как я могу просто смотреть, как ты умираешь?» «Все будет в порядке, я обещаю». Попыталась улыбнуться она, но вышло это у нее откровенно паршиво. «Элли, сколько ты приняла?» «Все, что было». «А сколько было, черт возьми?» «Ник, ну не злись, я же люблю тебя». «Да при чем тут любовь? Ты не можешь любить, если кони... Ты не сможешь любить, если кони двинешь», — орал я на нее, но в глубине души понимал, что сейчас это бесполезно. Вообще искать виноватых вместо решения проблемы — порочный путь. Можно было сколько угодно повторять, что Элли не стоило этого делать, но что толку? В данный момент необходимо решать конкретную проблему, а потом уже разбираться с тем, как не допустить ее повторения. «Ник, не переживай». «Да я переживаю! Переживаю, твою мать, что мне еще прикажешь делать? Все же было в порядке, но зачем ты опять?» И все же я, как и почти любой человек в подобной ситуации, скатывался в бесплодные обвинения. В голове промелькнула мысль о том, что сделает со мной Кобаяши Джун, если Элли умрет? Я, на чем свет стоит, ругал себя за подобное малодушие, но эта мысль становилась все сильнее. Если ты меня любишь, то почему не подумала обо мне? Каково будет мне, если с тобой что-то случится? Ник, прости, я просто немножко не рассчитала. Сейчас посижу, и все пройдет. Я наклонился, взял ее обессилевшую руку и нащупал вену на запястье. Пульс буквально зашкаливал. Кстати, я не знаю, что у вас, но просто, возможно, кому-то будет полезно. Мне, например, проще нащупать пульс не на запястье вот здесь, а вот тут вот, где... Вот, да, вот здесь вот, где, я так понимаю, сонная артерия где-то здесь проходит. Она помощнее, и тут проще пульс прочувствовать. А то, когда ты не врач, ты же конкретно не знаешь, где щупать вот на запястье. Поэтому я на запястье почти никогда не могу нащупать пульс. То есть я, получается, могу, если захочу кому-то оказать помощь на улице, я захочу там взять руку, пощупать пульс, а на руке его не будет, потому что я просто не умею его нащупывать на руке. Вот если у вас такая же проблема, и вдруг что-то такое случилось, мне кажется, действеннее вот здесь попробовать. Он здесь как будто бы сильнее.
Просто такой вот фан-факт. Я не умею на запястье определить пульс. Если вам когда-то понадобится эта информация, надеюсь, что вам никогда нахрен не понадобится эта информация, но, возможно, будет полезно, что вот здесь это, мне лично проще. Возможно, у кого-то так же. Господи, да у тебя сердце стучит как бешеное. Но ведь это значит, что я еще жива. Или это значит, что сейчас оно как бешеное, просто как лошадь загонится и все. С трудом улыбнулась она. Телефона в гримерке не оказалось, но я просто физически не мог стоять и ждать. Подожди, я схожу за Ишидой. Многоточие. Господи, какой ужас. Через минуту мы уже вдвоем стояли над Элли, которая сидела на полу в той же позе. Что же делать? Причитал я. Эл, опять? Тяжело вздохнул он. Значит, это уже не в первый раз. Я был готов наброситься с кулаками на Ишиду, словно это он был во всем виноват. В отсутствии реальной физической угрозы собственной жизни, та часть мозга, которая досталась нам от животных и которая отвечает за эмоции, пытается найти в окружающем мире источник чувства тревоги, что мы испытываем за благополучие близкого человека. Интересно, что это за исследование. Очень заумное объяснение, которое никак не мешало мне про себя обвинять Ишиду. А помешало понимание того, что Элли не остановила даже данное мне обещание. Мне, человеку, которого она, по ее же словам, любит. Извини, ничего, я понимаю. Не переживай, все будет в порядке. Должно быть. Ребята, я пока еще жива и помирать не собираюсь. Лицо Элли, наконец, начало возвращать свой естественный цвет. Если у тебя что-то осталось, отдай мне немедленно. Ничего не осталось, честно. Ник, нельзя ее здесь оставлять, ей надо отдохнуть, поспать. Я понимаю, но рядом с клубом ее охрана. Здесь есть черный ход. Не делайте вид, что меня здесь нет, слабо запротестовала Элли. Я попрошу Токио Райдера подогнать машину. Выходите минут через 5. Спасибо. Когда Ишида ушел, я присел на пол рядом с Элли. Ну как ты? Такое ощущение, что я пробежала марафон, а потом вспомнила, что забыла на старте кошелек и побежала обратно. Надо думать. И часто ты так? Первый раз. А он говорит, ты опять. Элли, даже по словам Ишиды было понятно, что не первый. Неужели после каждого концерта? Сегодня случай особенный, но он не должен стать последним. Прости, вновь заплакала она. Если почувствуешь себя действительно плохо, ты же мне скажешь, многоточие. Она ничего не ответила и еще ниже опустила голову. Элли, да, мне сейчас не то чтобы очень хорошо, но это пройдет скоро, когда-нибудь пройдет. Господи, ну что же мне с тобой делать? Ну, надо капельницу ставить человеку, что делать? В больницу везти, там разберутся. В этот момент я смотрел на нее не как на девушку, с которой только что начал встречаться, а скорее как на дядю-алкоголика, которого сторонится вся семья. И от этого ощущение становилось не по себе. Я понимал, что должен помочь, должен быть рядом, но при этом проблемы Элли казались обузой. Так, наверное, думают люди, сидящие у постели больного родственника, ухудшению здоровья которого они хоть и не способствовали, но никак и не препятствовали. А как препятствовать? Расскажите, пожалуйста. Нет, конечно, в том, что произошло с Элли, себя я виноватым не чувствовал. Не чувствовал. Или не хотел чувствовать. Ну, нет. Это уж, знаете, вот уж на что я не люблю Никакуна, но он не может нести ответственность за действия других людей. Я поэтому и задавалась в прошлой серии вопросом, как помочь человеку с зависимостью, близкому человеку, как впарить помощь, которая, как человек думает, ему не нужна, он не хочет этой помощи. Вот это как бы какая-то ответственность, которую мы берем на себя, как будто бы не осознавая, что мы не можем нести ответственность за чужие действия. Вот человеку пока нужно это, он будет продолжать это делать. Ты ему покажешь, что тебя это не устраивает, они начнут делать это тайком от тебя. Пока вот у самого человека не будет какого-то осознания, что с этим нужно что-то делать. Ну, то есть либо это принудительное какое-то лечение, когда уже там просто в рубашке увозят и прокапывают, либо человек сам должен к этому прийти. Ну, то есть вряд ли Никакун в этом виноват. Вот я к чему.
Вряд ли его можно считать виноватым в этой всей ситуации. Ну, отнял бы он эту дозу, она бы нашла другую. Перекопал все ее шмотки, постоянно бы ее досматривал, она нашла бы, где... Вообще человеческая фантазия безгранична. Она бы нашла, где прятать так, чтобы он не нашел, и все равно в тайне принимала бы. Во всяком случае, у нее есть целый огромный замок, в котором куча уголочков, в которых можно спрятать все, что угодно, хотя бы от Никакуна точно, потому что он там не бывает. Такая фигня. Ходить можешь? Наверное. Ужас. Я помог Элли подняться и вывел ее через черный ход в переулок за клубом. Слава богу, там уже стояла новенькая спортивная машина Токио Райдера. Элли пришлось положить на заднее сиденье, так что Ишиди и Мицуёши места не хватило. Я назвал им свой адрес, и они обещали поехать прямо за нами на такси. Многоточие. Мы выбрали именно мой дом, потому что ничего другого мне в голову не пришло, а никто из ребят не предложил каких-нибудь достойных альтернатив. Еще предстояло решить, что мы скажем охране, когда Элли придет в себя, хотя, похоже, на подобные случаи у нее уже заготовлены отмазки. Токио Райдер сидел на кухне с чашкой кофе в руках. Кофе на ночь тоже приколдес. Элли мы положили ко мне в кровать и закрыли дверь в комнату. Где ты вообще нашел кофе? У меня его отродясь не водилось. В смысле, вот буквально 2 серии назад вы с Элли хлестали кофе, и ты говорил, что теперь у тебя вообще, в принципе, продукты появились. Он лишь пожал плечами в ответ. Потом я вспомнил, что кофе принес вместе с остальными вещами охранник Элли. А, ну да, понятно, вздохнул я. А еще есть... Бодр не тот, кто выпил кофе, а тот, кто готов к любым ударам судьбы. Это значит нет? Нет. Мицуёши с Ишидой задерживались, и мы с Токио Райдером сидели в молчании, глядя друг на друга. Хотя куда смотрел он, точно знать было нельзя из-за темных очков. Наконец в дверь позвонили, многоточие. «Сэл, все нормально?» – спросил Ишида первым делом, войдя на кухню. «Нормально». Я уже не злился на него так, как тогда в гримерке, но осадочек все же остался. Ой, сокрытие важных сведений, от которых зависит здоровье и жизнь человека, почти в любой стране считается преступлением. Ну, преступлением, если ты скрываешь это от правосудия, мне кажется. С другой стороны, а что он должен был сказать? «Привет, Ник, рад, что ты с нами. А, кстати, знаешь, Элли на самом деле любит нюхнуть». Наверное, придется это запикивать. За вами не следили? Кажется, нет. Если ты переживаешь за охрану Эл, то не стоит. Они не спохватятся как минимум до полуночи, а то и дольше. Да, обычно после концерта мы остаемся пообщаться с другими группами, так что ясно. Не то чтобы за прошедший час мы стали совсем чужими друг другу, потому что и особенно близки мы никогда не были, но в данный момент я ощущал какую-то особенную разобщенность между мной и остальными Зетфилс. Ник, прости, что мы не рассказали тебе, особенно когда вы с Эл, ну ты понимаешь. Любовь, как роза на ветру, нежданно вмиг она нагрянет и так же быстро вдруг увянет. Токио Райдер достал откуда-то настоящую розу и принялся обрывать ее лепестки. «Он всегда такой?» – спросил я, не обращаясь ни к кому конкретно. Мы помолчали с минуту. «Да, я не виню никого, кроме себя. Понимаете, я, в общем, знал, что Элли балуется. Более того, сам принимал участие. Но она мне обещала, что больше не будет. И я поверил. Да, черт возьми, поверил. Изнутри поднималась злость на себя и на весь мир. Мы вначале пытались с ней говорить, но...» Начал было Мицуёши, но быстро замолчал, повесил голову. «Просто весь Зетвилл строится вокруг Эл. Без нее бы не было и группы. Они оправдывались передо мной, словно старшие дети, которые выгораживают себя перед родителями из-за того, что младший разбил коленку. Плох не тот волк, которого кормят, а тот, что в лес не смотрит. Это, не знаю, безумно можно быть первым. Что происходит?» «И к чему это вообще сейчас было?» – разозлился я. «Ник, мы понимаем, что тебе сейчас тяжелее всех. Спасибо, но что мне с вашего понимания? Вообще хуже всех сейчас ей, в первую очередь. Если она никого не слушает, то и меня не послушает». Ответа не последовало, и я встал, прошелся по кухне. «А мне ведь еще с дедом объясняться», – бормотал я себе под нос. «Что? Да ничего. Элли же не обычная девочка с гитарой. Обычных девочек на черных мерседесах не возят. Это точно.
Но моя ласточка все равно быстрее. Невозмутимо вставил Токио Райдер. Вам нужно будет серьезно поговорить, когда Эл проснется. Я понимаю, но мы уже говорили, и... Голова буквально разрывалась изнутри от напряжения. Мне вдруг показалось, что в окружающем воздухе закончился весь кислород. Он стал тяжелым и удушливым, как воздух в пустыне. Она как будто меня не слышит. У Элли и так характер непростой, а тут еще столь щекотливая тема. Я боюсь, что она меня бросит. Ну да, такое развитие событий исключать нельзя, но на самом деле меня волнует то, что мы больше не будем вместе, или я просто боюсь мести Кобаяши Джуна. Конечно, даже если бы мы только лишь играли в одной группе, я бы не хотел, чтобы мой товарищ умер в столь юном возрасте по такой дурацкой причине. Я просто не знаю, что делать. Голосу сердца следовать должен ты. Он еще режим Йоды включил, произнес Токио Райдер тоном магистра Йоды, и в этот раз его реплика оказалась действительно забавной. Я, вопреки собственному желанию, хихикнул, Мицуёши засмеялся, а Ишида одобрительно улыбнулся. Но я не владею силой. К тому же мне не хотелось верить, что сила Элли не исходит изнутри. Я посмотрел сначала на Ишиду, тот сделал виноватое лицо, затем на Мицуёши, он опустил глаза. Интересно, приходила ли кому-нибудь из них в голову идея завести отношения с Элли? Я думаю, приходила. Почему нет, собственно? И что их в итоге остановило? Ник, мы поможем, чем сможем, но сейчас ты должен разобраться сам. Возможно, когда Элли проснется, я предпочел бы не оставаться с ней один на один, но в присутствии остальных парней наш разговор мог бы вызвать у нее ассоциации с трибуналом. Спасибо, пацаны. Да, это просто трэш. Как же... Вот реально, я ничего не могу сказать, кроме того, как мне жаль. Это просто отстой. Только, пожалуйста, не пишите мне, что если бы мы не... в итоге Элли не была бы с нами, с ней бы этого не произошло. Потому что мало того, что я расстроена, что у нас, в принципе, есть какие-то отношения, так еще и что девочку мог, как говорится, Бог отвести, но не отвел. Меня вообще уничтожит эта мысль. Не пишите об этом. Я вам буду не как магистр Йода, а как Оби-Ван Кеноби. Я проводил ребят до машины Токио Райдера, и после того, как они уехали, еще долго стоял на улице, вслушиваясь в ночную тишину. Если охранники не дождутся Элли у клуба, то вполне возможно поедут прямиком ко мне. Однако до сих пор они вели себя исключительно корректно и всеми силами старались не попадаться на глаза. Я посмотрел на дом Химицу через дорогу, в окне горел свет. Конечно, глупо было ожидать, что Рюноски-сан, оставил работу и переедет вслед за дочерью в деревню. Как же все-таки стремительно может измениться человеческая жизнь. Чуть больше месяца назад я даже не был знаком с Элли, а Кобаяши Джуна видел разве что по телевизору. Ивамура все еще оставалась для меня обычной одноклассницей, мы и не общались толком ни разу. А вот Химицу... У меня не было никого ближе нее в целом свете. Теперь ее место заняла Элли. Неужели люди так просто приходят в нашу жизнь и так же просто из нее уходят? Ну, если ты об них вытираешь ноги столько раз, то в какой-то момент, уйдут. Какой тогда смысл держаться за отношения, за любовь, если завтра все может закончиться в одно мгновение? Ребят, вот сейчас серьезно, да? Мне надо серьезно объяснять, что он ни хрена не держался за отношения с Химицу. Мне сейчас надо это сказать, вслух. Он не держался за отношения с Химицу. За какой смысл держаться, если все может в одно мгновение? Ты удот, понимаешь ты или нет? Почему он на себя вешает ответственность за какие-то непонятно вообще, на какие-то вещи? Ах, вот она, значит, я не уследил, что она вот это вот все принимает, а я себя винил, а Химицу просто в одночасье сама куда-то вот делась. Почему за свои реальные поступки он никогда не берет ответственность? Он ни разу не сказал, что я был неправ, я так вот поступил, только если я выбирала что-то. И он говорил, так не надо было делать. И я такая, извините, вот только в этом случае. Во всем остальном он тотально прав, а вот то, за что он реально не отвечал, он просто игнорирует. Он такой, так бывает, такова судьба.
Я не знаю, что с ним не так. Что это за когнитивное искажение? Объясните мне, я не понял. Ты что-то не так сказал, не так сделал, и на чувствах, казавшихся нерушимыми, поставлен жирный крест. Вот это все, что происходило с Химицу, он называет что-то не так сказал, не так сделал, что-то. Однако сейчас было не время погружаться в пучину экзистенциализма. Я вернулся в дом, прошел в свою комнату и сел на кровать рядом с Элли. Она вся вспотела во сне, скинула одеяло на пол и в целом выглядела не очень здоровой. Я не хотел ее будить, и так и сидел, пока на улице не стих последний вечерний шум. Наконец потянулась Элли и открыла глаза. «Ник?» Мутным взглядом посмотрела она на меня. «Где мы?» «Дома. Ты ничего не помнишь?» «Помню, что мы играли концерт, а потом...» «Неужели я так набралась?» Пожалуй, не припомню, чтобы Элли когда-то налегала на пиво. В каком-то смысле. «А как же ребята?» Она попыталась встать, но я аккуратно остановил ее, взяв за плечи. Они уже уехали. «Стыд-то какой!» Она закрыла лицо руками. Неужели ее сейчас волнует не то, что у нее просто несколько часов жизни выпали из памяти? Она из жизни выпала на несколько часов. Ее волнует, что это стыд, что ей перед ребятами стыдно. А не то, что она потеряла просто несколько часов жизни, а как бы с этим приемом неизвестно, сколько лет жизни на самом деле она потеряла. Это просто ужас. Сейчас тебе не о приличиях стоит думать. «А о чем тогда?» – спросила Эля с детской невинностью. «Что ты делала в гримерке, когда мы с пацанами ушли в зал слушать следующую группу? Я постарался придать своему голосу как можно больше мягкости, но в нем все равно проскакивал холодный металлический обертон. Похоже, она вспомнила, насупилась и отвернулась от меня. Элли, ну нельзя же так. Я знаю, я сама знаю. Зачем мне это повторять 100-й раз? Потому что я беспокоюсь. Многоточие. Казалось, что мои слова не доходили до нее, и даже соглашаясь, Элли все равно пыталась настоять на своем. Я не хочу тебя ни в чем упрекать. «Ну вот и не надо тогда», – ворчала она еле слышно. «Что не надо? Предлагаешь мне просто смотреть, как ты себя убиваешь?» Похоже, время эвфемизмов кончилось. «Не неси чепухи, все рок-звезды иногда балуются, и еще никто не умер». Нет, я не знаю, может быть в 87-м еще никто. Но мы-то с вами уже в курсе, да, ребята? Знаете, мне нужно прям слайд-шоу просто. Пау-пау-пау-пау-пау-пау-пау. Окей. А вот, пожалуйста, Мэрилин Монро, Элвис Пресли, Джим Моррисон. Ладно, я все поняла, можешь не продолжать. Просто понимать недостаточно, надо ведь и делать выводы. Ну что тебе сказать? Хочешь, я пообещаю, что больше не буду? И ощущалась в этих словах какая-то плохо скрываемая враждебность. Я вздохнул и пододвинулся ближе и положил руку на плечо Элли. Мы совсем недавно познакомились. Не хотелось бы так рано расставаться. Немного юмора не помешает? Тогда не ставь меня перед выбором. А для тебя существует выбор, искренне удивился я. А как же все слова о любви? Нет, Ник, нет. Тут же встрепенулась она, приподнялась на кровати и обхватила меня руками. Я не то имела в виду. Конечно, я люблю тебя, и для меня нет ничего важнее. Просто что? Ничего, я люблю тебя, ты веришь мне? Или была готова расплакаться, и было даже странно, что она еще этого не сделала. «Верю, конечно, верю», – утешал я ее, нежно гладя по голове. Однако в глубине души уже зрело какое-то чувство внутреннего протеста. Я верил словам Элли, я хотел им верить, но в то же время меня не покидало ощущение, что она лишь пытается выбить у меня подтверждение своей искренности. «Смотри, мол, я тебя люблю, чего еще надо-то?» Это напоминало нытье капризного ребенка, который требует, чтобы на его рисунок обратили внимание взрослые, даже если им сейчас совсем не до этого. И сколько в этом всем было настоящей любви, а сколько прихоти, избалованной от Джо Самы. Извините. Только любовь доказывают делами. И что же мне нужно сделать? От моих слов она немного охладела. Ты ведь сама знаешь, что.
Ладно. Она вновь легла и отвернулась от меня. Что? Я больше не буду доволен? Многоточие. Такой ответ вряд ли убедил бы хоть кого-то. Но что еще я мог сделать в данной ситуации? А сейчас ты как себя чувствуешь? Или ничего не ответила? Обиделась? Кстати, насчет твоей охраны. Они наверняка до сих пор у клуба ждут. Ну и пусть ждут. Я что, должна перед ними отчитываться? Перед ними нет, сказал я, прямо намекая на Кобаяши Джуна. А если я понадоблюсь дедушке, он знает, где меня искать. Или не боялась старика, да из чего бы. Но понимала ли она, что у меня есть все причины его бояться? Уверен, что на сознательном уровне понимала, но, к сожалению, мы не всегда руководствуемся доводами рассудка. Юная дева может запросто привести для знакомства с родителями своего избранника, заранее зная, что они его не одобрят. И главное, даже не подумав, чем это может грозить самому избраннику. А Элли своими действиями подталкивала меня все ближе к краю пропасти. Мне было противно, что в данной ситуации я больше думаю о себе, чем о здоровье и, может быть, даже жизни девушки, которая меня любит. Говорит, что любит. Ладно, я не хотел, чтобы мое беспокойство воспринималось как нотация, извини. Нет, ты прав, мне стоило быть осторожнее. Она вздохнула и продолжила не сразу. Я хочу сказать, мне вообще не стоило этого делать, раз я тебе обещала. Элли, если единственным, что стоит между тобой и порошком, будет обещание мне, это не очень хорошая идея. Многоточие. Элли? Да слышу я. Ощущение, что я разговариваю с капризным ребенком, становилось все сильнее. Раз слышишь, может, скажешь, как себя чувствуешь? Нормально. В скорую звонить не надо, хмыкнул я. Разве что в психиатрическую. Этот номер я знаю наизусть. Наступило то редкое молчание, когда не терзает необходимость что-нибудь сказать или сделать, чтобы его нарушить. Даже звуки, доносившиеся с улицы, вдруг затихли. Как будто мою комнату подвесили в бесконечной пустоте, а вокруг ни звезд, ни планет на ни звезд, ни планет на многие световые годы. И внутри только мы с Элли, которая лежит, отвернувшись от меня, и наверняка думает о чем-то своем. Еще несколько часов назад мне казалось, что я понимаю все ее чувства, что у нас нет друг от друга секретов. Мог ли я так сказать про себя? Я скрывала от Элли многое, но совсем не по тем же причинам, по которым не отвечала на вопросы Химицу. Или это просто удобное объяснение? Всегда проще замалчивать правду, прикрываясь заботой о других, убеждая себя, что они с ней не справятся. Я умылся и почистил зубы, а когда вернулся, Элли уже мирно спала, завернувшись в одеяло. Слушайте, что-то так тяжело. Тут как раз сейчас, так по-моему, будет новый день. Давайте будем на этом заканчивать потихонечку. Потому что 14 октября у нас наступило. Ой, короче, ребята, что-то так я распереживалась. Вот хочется, я даже не знаю, как я нарежу себе какой-то смешной шортс из этого всего. Вот правда не знаю, потому что очень грустно. Все, что хочется мне сказать, это, ребятки, берегите себя. У вас, вторых вас никогда не будет. Вот что точно я вам могу сказать. Это вот прям инфа сотка. И здоровье, вот сколько вам отведено, вот больше не будет, скорее всего. Будет только меньше. Поэтому, пожалуйста, берегите себя. И близких своих тоже, конечно же. Но, опять же, вы не несете за них ответственность, к сожалению. Как бы нам не хотелось оградить любимых людей от всяких пагубных пристрастий и вообще от всего плохого. Мы тут вообще все против всего плохого и за все хорошее. Но, в общем, это не ваша ответственность, к сожалению. Ну, вот просто берегитесь. Это все, что я хочу вам сказать. Напишите в комментариях что-нибудь хорошее, светлое, чтобы у меня поднялось настроение и у других зрителей тоже. А пока подписывайтесь на канал, ставьте лайки, присоединяйтесь ко мне в других социальных сетях. Все ссылочки, как всегда, в описании. Всех уже люблю. Пока-пока.